Но вернемся к группе Television. Первоначально создание писанного материала в группе было примерно разделено поровну между Хеллом и Верленом. Ллойд, конечно, тоже иногда принимал в этом участие. Но вскоре в группе начали расти разногласия по мере того, как у Верлена, Ллойда и Фика росло мастерство в создании композиций и росло мастерство во владении их инструментами. И Хелл постепенно начал отставать от роста общего музыкального уровня в группе, и он перестал соответствовать формирующемуся на тот момент стилю группы. Верлен редко использовал на гитаре сильное искажение. Вибрато было большей частью стиля Верлена. Верлен использовал тонкий медиатор и тяжелые струны. В отличие от большинства современных рок-гитаристов, он использовал накрученную третью струну. На развитие стиля Верлена, вероятно, повлияло то, как он научился играть. Том рассказывал в интервью Guitar Player в 2005 году. «Я никогда не играл на гитаре вместе с пластинками, поэтому я никогда не изучал все скоростные фразы, к которым все тяготеют, когда начинают. Я знаю 19-летних гитаристов, которые могут сыграть соло Дэнни Гаттона безупречно, нота за нотой. При этом они даже не знают, какие ноты они играют». Постепенно Верлен стал пытаться стать полноценным лидером группы, требовал от Хелла не мешаться под ногами во время исполнения песен Верлена и постепенно сокращал долю песен Хелла в концертных выступлениях. В конце концов Хелл стал исполнять лишь одну песню – Blank Generation, но потом Верлен решил запретить и ее исполнение. Отношения между Хеллом и Верленом стали просто взрывоопасными. Посетители клуба CBGB прекрасно помнят, как эти парни на сцене во время выступления кричали друг на друга и даже дрались прямо на сцене. К зиме 74-75 годов Том, вне всякого сомнения, отгородился от меня, писал Хелл в своей автобиографии под названием «Мне приснилось, что я был очень чистым бродягой». Он не только запретил включать большинство моих песен в сет-листы, но и запретил мне двигаться по сцене, пока он поет. Он не хотел, чтобы внимание зрителей отвлекалось от него. Тем не менее, по прошествии десятилетий после продолжительного отчуждения, Хелл по-прежнему писал о Верлене с явной любовью и печалью. Ричард Хелл был уволен из группы официально по причине низкого уровня мастерства игры и пренебрежения репетициями. Уход Хелла сделал группу гораздо менее маргинально агрессивной. Верлен был отстраненным, задумчивым и чрезвычайно одаренным и оригинальным музыкантом, чья игра настолько тесно переплеталась с игрой столь же одаренного Ричарда Ллойда, что было неясно, кто был соло-гитаристом, а кто вел ритм. А басист Ричард Хелл был героиновым наркоманом, который во время выступления метался по сцене, закалывал волосы, рвал на себе одежду, скрепляя ее потом английскими булавками. А на одной из его футболок была надпись «Пожалуйста, убей меня». Ричард Хелл покинул группу Television, забрав с собой некоторые из его песен. Он стал совместно с бывшими членами группы New York Dolls Джонни Тандерсом и Джей Ноланом соучредителем группы Heartbreakers в 1975 году. Но в 1976 году нарастающие усилия Хелла отодвинуть Джонни в группе на второй план привели к тому, что Джонни и Джерри уволили Хелла, после чего Ричард Хелл сформировал свою группу Richard Hell and the Voidoids. В группе Television Хелла на посту басиста ненадолго заменил ушедший из группы Блонди Фред Смит. Вот этот состав группы и был самым известным. Том Верлен – вокал-гитара, Ричард Ллойд – гитара, Билли Фика – ударные и Фред Смит – бас-гитара. Television дебютировали на виниле в 1975 году с выпуском сингла на независимом лейбле Ork Records, принадлежавшем их менеджеру Терри Орку. Сингл был записан моно и отпечатан на более дешевом альтернативном пластике. На сингле была песня Little Johnny Jewel, Parts 1 and 2.
Хотя Ричард Ллойд был недоволен выбором этой песни для сингла и даже подумывал о том, чтобы покинуть группу. С первой ноты этого сингла становится понятно, что Television делает что-то другое. Это не идеальный дебют. Свободная игра ритм-секции, как для наших дней, звучит слишком небрежно. Но эта песня полностью посвящена гитарам, которые устроили настоящее шоу. Звучит так, будто Том Верлин и Ричард Ллойд разрабатывают свой фирменный звук прямо в студии, изучая технику друг друга, чтобы найти ту магию, которой они будут владеть позже на своих альбомах. Этот сингл группы Television стал одним из первых инди-синглов, выпущенных на нью-йоркской панк-сцене. Песня Little Johnny Joel вызвала интерес к группе со стороны крупных лейблов. По мере роста популярности группы Television к ним стали проявлять интерес звукозаписывающие компании и обращались к группе с предложениями о сотрудничестве и записи их песен и альбомов. Но группа не спешила соглашаться с той или иной компанией заключать контракт, что было несколько удивительно, потому что на тот момент была распространенная практика, что группы буквально хватались за любой контракт и были рады, если им поступало подобное предложение. Эту практику Ллойд называл тогда «езда на лимузине до отказа». Но вот группа Television не спешила с этим и старалась дождаться все-таки наиболее выгодного для себя предложения. И такое предложение поступило. Группа Television в июле 1976 года подписала контракт с звукозаписывающей компанией Elektra Records. В своем исполнении группа Television отличалась от своих коллег по панк-сцене, к примеру, от намеренного минимализма Ramones. Для группы Television были характерны более сложно построенные песни и дуэлирующие гитарные партии Верлина и Ллойда. Хотя Ллойд и Верлин номинально являлись лид-ритм-гитаристами, по сути они создавали взаимосвязанные части, в которых мнимая роль ритма могла быть столь же интригующей, как и соло. В то время как Ллойд играл нечто атональное и необычное, параллельная гитарная партия Верлина была более типичной. Верлин и его коллега-гитарист Ричард Ллойд обменивались длинными соло и замысловатыми джазовыми рифами. Впоследствии в книгах по истории музыки Нью-Йорка Ричарда Ллойда часто именуют королем панк-рока. Это был самый деликатный звук, который когда-либо появлялся на сцене клуба CBGB. Другие бушевали, били дубинками или причитали, но гитара Тома Верлина ползла. Его прикосновение больше походило на игру на цитере, и фронтмен группы делал одним пальцем левой руки больше, чем большинство гитаристов со сценой полной педали эффектов. В точности его пальцев было что-то безжалостное. Он был способен на настолько выразительное вибрато, что за полсекунды оно переходило от шаткого к пронзительному. Музыка Television была импровизационной и технически более совершенной. Группа была под влиянием джаза и рока 60-х. В музыке Television было заметно влияние группы Velvet Underground. Том Верлин неоднократно замечал, что на их гитарный стиль повлияли такие группы, как Love, Buffalo Springfield, Rolling Stones, а также гаражный рок 60-х. Музыкальные критики неоднократно проводили сравнения музыки Television с работами групп психоделической сцены 60-х годов. Склонность соло-гитариста и основного автора песен Тома Верлина и ритм-гитариста Ричарда Ллойда подстегивать друг друга напоминала джимы таких групп психоделической эры, как Grateful Dead. Сама группа Television в результате оказала немалое влияние на новую волну и постпанк, а также они стали одной из первых групп так называемого арт-панка. Музыкальный критик Роберт Палмер писал о группе: когда в середине 70-х начал формироваться панк-бунт, группа Television продолжила наследие группы Velvet Underground в уличной лирике и гармонии с соответствующими ссылками к модальному джазу Джона Колтрейна и резонирующему рага-року группы Byrds в исполнении ведущего гитариста Тома Верлена. Ирония заключалась в том, что группа, которая претендовала на то, чтобы положить начало панк-року, не звучала совсем как панк-рок-группа.
В клубе CBGB они вскоре зарекомендовали себя как математические ботаники панка, а каждому развивающемуся жанру нужен был такой ботаник. Television уже 2,5 года играли в CBGB, когда только появился журнал «Панк». Для журналистов они стали ориентиром, как и другие некоторые исполнители, такие как Ramones, Dead Boys, Iggy Pop. Потом панк-группами стали называть многих исполнителей, но со временем сама музыка этих исполнителей расставила все по своим местам и определила их место в широком спектре различных течений рока. В статье New York Times 2006 года Бен Сисарио написал, что когда Верлена спросили, как его собственная жизнь должна быть описана в биографии, Том на мгновение задумался и ответил: «Борьба за то, чтобы не сделать профессиональную карьеру». Майк Скотт из Waterboys написал о Верлене: «Он был лучшим рок-н-ролльным гитаристом всех времен, как и Хендрикс. Мог танцевать от сфер космоса до гаражного рока. Это требует особого величия».